Баскетбольний клуб Одеса завершив свої виступи у сезоні 2013-2014 років. Нагадаємо, що підопічні Олега Юшкіна досить довго займали одну з провідних позицій в українській суперлізі. Проте, у зв'язку з кризовою ситуацією в країні Одеситам довелося розлучитися з усіма легіонерами у результаті БК Одеса фінішував на шостому місці у регулярній частині чемпіонату України та розпочав боротьбу в матчах. Плей-офф з чвертьфінальної серії до двох перемог проти Маріупольського Азовмашу. Треба відзначити, що на цій стадії турніру до радості прихильників Акул до команди повернувся найбільш одеський з легіонерів Джастін Лав. Втім, це не зашкодило Азовмашу обіграти Одеситів у Маріуполі 12 квітня. В першій грі зустріч закінчилася перемогою господарів майданчику з рахунком 74-52. Таким чином, друга гра серії до до двох перемог цілком могла виявитися, і останньою цього разу леви та акули зустрілися в Одесі у спорткомплексі краян 15 квітня. Початок матчу пройшов у серії взаємних помилок, та за перших чотири хвилини суперники так і не зуміли відкрити рахунок. Далі гравці обох команд, мабуть, пристрілялись. Справа зрушила з мертвої точки, та перша чверть завершилася у нічию 10-10. Рівна боротьба, в якій Одеса навіть мала деяку перевагу. Го протрималася до 17-ї хвилини. Далі сили залишили господарів паркету, і маріупольські леви за рахунок більш рівної лави запасних почали впевнено виходити уперед. Вже до великої перерви. Азовмаш вигравав 32-24, А у другій половині матчу відрив гостей почав збільшуватися по нарастаючій у підсумку. Гості з Маріуполю здобули перемогу з розгромним рахунком 67-44. Залишається відзначити, що ніхто з гравців Одеси не зумів набрати навіть десяти очок. Ну, мабуть, трохи удачі не вистачало, мабуть, uh, не вистачало покровительства баскетбольного бога для нашої команди. Uh, у нас були рівні шанси з Зубмашем, але но... Когда мы бросали, мы не попадали, а они попадали. И вместе с этими непопаданиями ушла уверенность в себе. И, очевидно, вот это была причина. Мне кажется, что в первую очередь, наверное, все решает в плей-офф именно настрой на игру. Одесса очень сильная команда. Возможно, первый раз, когда мы играли еще в регулярном чемпионате, где-то был... Немножко другой настрой мы все-таки приехали после Химок, где у нас был ну, такой действительно серьезная игра, тяжелый как бы соперник, который действительно один из, ну, одна из лучших команд в Европе. В принципе, мы приехали, но ну, особо не настраивались на, на Одессу, потому что эта игра по большому счету ничего не решала. Приблизительно было ясно, что мы становимся третьими и будем выходить дальше в плей-офф именно на них. И на первую игру. Как бы мы были очень мотивированы, потому что мы помнили, как здесь Одесса повела 10 очков, как нам было здесь тяжело. Здесь болельщики не давали расслабиться ни им, ни нам. И мы старались максимально мотивировать себя. Плюс команда усиливала с Джастином Лавом. Это, наверное, добавило нам еще как бы, больше настроя. В первой игре мы показали, что мы, если агрессивно играем в защите, у нас более-менее получается все в нападении. Ну и сегодня, конечно же, опять же повторюсь, это был, наверное, все-таки настрой на игру. Мы с самого начала играли агрессивно, если увидели, то первые четыре минуты, по-моему, команды не могли набрать ни одного очка, и 4 закончилось 10-10 в итоге. Одесса, в принципе, набрала всего 44 командных очка. Я считаю, что это, наверное, в первую очередь благодаря именно защите и настрою командному. Именно биться, не, ходить, не входить в игру там, с нападения, играть, забивать, и именно сначала защищаться и показать, что мы приехали сюда именно за победой. Я считаю, что очень серьезный соперник. просто что моя команда на этих две игры показала очень хороший уровень защиты. И за счет этой защиты, наше правильное использование командных фолов, правильная игры в защите, ми и выиграли, так сказали, бы уверенно эти две игры. не ожидал, серьезно. Не ожидал, что будет такая разница. И ой, na сегодняшний moment mi pokazali što u lučej formi, na kodin se što komanda našla kako tu svoju igru to je ne znam 12 pobjeda pod red i sitam što igrake jezore na početku daju svoj maksimum eto eto za mene kao trenera eto što to je sam najluči varijant se сьогодні u 6 prve sekunde je polučalo se u napadanju no prvih koliko tam 5 minuta je odbio 2:1 kao fudbole no молодцы. Выиграли здесь тяжелую игру. И дальше, не знаю, посмотрим, как будет дальше все чемпионат. Так получилось, что команда баскетбольного клуба Одесса подошла к плей-оффу в состоянии, когда мы в два в три раза были слабее физически Азовмаша. На После отъезда легионеров на тройку Агафонов, Кривич и Артамонов легла сумасшедшая нагрузка. Они играли, отыграли эти 5 или 6 игр по 35-37 минут. И к играм плей-оффа они очень сильно выдохлись. А если честно, в принципе, других вариантов и других возможностей использовать кого-либо и дать им меньше игрового времени не представлялось мне возможным. Можно было вообще в плов не попасть. И поэтому э, Джастин приехал после 40-дневного перерыва. Он не особо тренировался. Вот, потому что если честно мы с ним разговаривали он не особо надеялся на то что все поправится он сможет вернуться поэтому вы видели и по игре с, в первой в Мариуполе и по второй игре мы проиграли физически мы проиграли все единоборства они были физически сильнее они были быстрее они они были мощнее во всех компонентах плюс на усталости они гораздо лучше попадали нас что у нас 36 на 22 процента да я имею в виду дальние броски то есть под конец сезона у того же кривича на усталости он уже не мог попасть и артамонов вот что касается всего поэтому мы так в принципе и проиграли эту серию что касается всего сезона в целом то естественно мы все помним что мы очень неплохо Начали неплохо, как долгое время шли на третьем месте. Вот. И состав комплектовался так, что у каждого из исполнителей была отведена своя определенная роль. И, естественно, после того, как уехали иностранцы, то, ну, допустим, тот же Носков, который, или Парвадов, который изначально не планировались и не заигрывались в позиции первого номера, естественно, они не могли играть на этой позиции. То есть мы где-то моментами пытались, но из этого ничего хорошего не получалось. Опять же, какие-то игроки внесли такие, скажем так, более защитные и ролевые функции и сразу же, понимаете, за неделю, за две перестроить игрока, который прошел предсезонку, начиная с августа и выполнял до февраля месяца одни функции, и за неделю заставить его <coughs> делать что-то другое, это очень тяжело. Тем более команда комплектовалась так, чтобы вот... Не было, честно скажем, не было у нас таких великих мастеров-виртуозов, которые могли бы делать все и играть на любой позиции. Поэтому за счет там, сильных сторон одного игрока закрывались слабые стороны другого игрока на определенной позиции. А когда легионеры разъехались, то у нас во многих местах остались только слабые стороны. Пытались что-то, как говорят у нас, мутили, но, видите, к концу не вымутили. Азамаш же обыгрался этой молодежью в ВТБ, мы смотрели их игры, допустим, с химками, хоть они и проиграли там порядка 20 очков, но выглядели очень прилично. Эти ребята получили колоссальнейший опыт, сыграв с одними из лучших команд Европы. Вот. И они подошли. Они, если мы сделали один или два шага назад, то они сделали в своем баскетболе, наверное, даже скачок вперед. И совсем не в разных силах мы. В неравных силах мы подошли к пылов. В Одессе очень специфический болельщик, который, которого не обманешь, который фальш, фальш очень тонко чувствует. И поэтому э, перед таким болельщиком вдвойне приятно играть и играть хорошо. Спасибо вам за поддержку, которую мы чувствуем на протяжении всего сезона. И я хочу сказать, что у нас были непростые моменты. Вы помните, там и с очками, и еще определенные моменты. Мы всегда чувствовали поддержку болельщиков, и это всегда нам очень сильно помогало. Еще раз от меня лично, от президента, от всего руководства и от всех игроков огромное вам спасибо. Отже, чвертьфінальна серія завершилася перемогою Азовмашу з рахунком 2-0. Баскетбольний клуб Одеса може вирушати на літні канікули, а команда з Маріуполю у півфіналі зустрінеться з київським будівельником. Натомість інший представник баскетбольної Одещини, Южницький Хімік, стартував у матчах плей-офф набагато успішніше. Підопічні Карліса Муйжнієкса двічі обіграли БК Київ та вийшли до півфіналу чемпіонату України, де на них чекає боротьба з баскетбольним клубом. Донецьк. Півфінальні серії до трьох перемог стартують 22 квітня. Цього дня у Києві будівельник зіграє з Азовмашем, а хімік в Южному прийматиме Донецьк.